Теперь вы знаете мое лицо, знаете мой голос, но никто не знает меня настоящую. Пришло и мое время заявить о себе. Я возвращаюсь на ринг. Мне никогда не было легко. Все достижения требовали колоссального труда и желания добиваться новых высот. Тренировки, занятия вокалом, игра в КВН, съемки и выступления. Каждый день я стараюсь прожить ярче, чем предыдущий. Мне с детства внушали, что всегда нужно добиваться поставленной цели и идти к мечте. Как бы ни было трудно, не оглядываться назад, двигаться только вперед. Движение – залог счастливой жизни. И я буду идти вперед, пока бьется мое сердце.